Помнишь, мы в детстве играли? Конечно, помню. Еще он с того дерева упал. Я тогда так испугался, что просто бежал, сломя голову, кричал что-то. Каринка, Каринка упала. Я сильно испугался тогда. А я ногу подвернула. Да, я остался у тебя и думал, охраняю от злых снов. Они все равно приснились. Еще немного погуляем, да, мне домой надо будет хозяйство управить. Да, конечно, еще 20 минут и разойдемся. А, в магазин сейчас зайдем. Да, конечно, без проблем. Смотри, что у меня есть. Брата выпросила. Вау. Он на месяц в Киев уехал в командировку. Офига себе, что нарыло. Везучая. Да. Так, что, какие песни? Сейчас посмотрим. Карин.